интересно будет. Уточки обратно. Ой, это гули. Так, гули не пугаем. Да, трусятся. Холодно. Ай, холодно гулькам. Привет всем, с праздником. Да, сегодня у нас праздник крещения. Уточки, какие умнички. Ай, красавцы. Что-то ищут вкусненькое. Зеленошеи, такие зеленоголовые. Красивые. Серая шейка. Вот все пришли праздник, да, хлеб забыли. Ну нормально вообще вот это. Красота. Ну идем дальше, там впереди у нас ждет хорошее видео интересное. Сейчас будем смотреть. Ой, какой красивый заяц, ничего себе. Ух тышка, вот это да, Маня, смотри какой, дай. Ничего себе, заяц. Какая прелесть. Прислонился к дереву, так и заснул. Это парк, друзья. Саржен Яр он называется, такой был реконструирован. Приезжайте летом в Харьков, красота. Ух, это кто? Нет, это не утки, это голуби. Полетели. Приезжайте в Харьков и обязательно посещайте Саржен Яр. Тут летом просто прелесть, красота. Да и зимой тоже замечательно. Белый голубь. Красивая.